Всем здрасте. Я только что проснулась, очнулась после дневного сна. Солнышко пришло в комнату и что-то так меня разморило, такое яркое солнце. Думаю, я полежу немножечко, как уснула. Сейчас проснулась, такая красивая вся, помолодевшая. И пошла сразу варить плов. А потом думаю, почему бы вместе с вами это не сделать. Ну вот у меня тут мясо и лук жарятся в моей любимой тяжелой сковороде. Она вообще с места ее не сдвинешь. Высокая, глубокая. Такая классная сковородочка. Вот для плова это самое то. Так, рис. Вот рис я уже помыла. Он даже у меня успел высохнуть. И морковку я вот так вот нарезала. Ее можно соломкой, можно кубиками, как хотите. Я вот в этот раз ее кубиками нарезала. Когда готовите плов, лучше, конечно, ножом морковку нарезайте, потому что у плова будет совсем другой вкус. Вот совсем. Если вы трете на терке, плов будет другого вкуса, чем если вы морковочку нарежете вот так вот, сами, ножом, кубиками. Попробуйте и так, потом убедитесь, что я права. Вазочка у меня уже пустая. Выбросила я ветки, потому что уже все отцвело и подсыхать стал. Вот, смотрите, девочки и мальчики, как выглядят почки сосны. Вот так вот коробочка выглядит, отхаркивающее средство растительного происхождения. Когда стала пить, вот так вот его запариваю, ну вот тут водичку я уже выпила, я все равно пью, хочу полностью допить всю коробочку, чтобы она не валялась. Ну, контрольно, так скажем, хотя уже у меня кашля нет. Вот так выглядят они, как какие-то личинки. А на вкус такой смоленистый, как будто вы смолку пожевали. Вот такой вот вкус. Приятный, я вам скажу. Вот сейчас там воды нет, а запах такой хвойного леса оттуда идет из кружечки. Вот. Вот так вот сосны почки. Сейчас покажу, как внутри выглядит. Внутри вот такой мешочек бумажный. И там, посмотрите, вот такие почки. Они, вот здесь они у меня, видите, запаренные, мокрые. Они такие коричневые. А здесь они бежевого цвета, такие пушистые, чешуйчатые почечки. Вот сколько живу на свете, никогда в жизни не знала, что это лучшее средство против кашля. Вот на себе испытала. Можете смело брать. Стоит такая коробочка в аптеке где-то около 80 рублей. Представляете? Вот. Мне кажется, что даже пол пачки хватит для того, чтобы вы выздоровели. Вот. Но я уже вот больше пачки выпила. Я не кашляю абсолютно. Я просто хочу допить, чтобы не валялось. Потому что я уверена, что иммунную систему тоже восстанавливает. Мне кажется, тут и флавоноиды, чего только нет. И кроме того, мне понравился этот чаек. Вот. Так что, Танечка, спасибо огромное. Я так вам благодарна за вот этот прекрасный рецепт. Ведь она, как врач, она мне не посоветовала никакие таблетки пить. А вот именно про почки сосновые сказала. Я так благодарна. Вообще на себе испытала. Вот пейте и будьте здоровы. Не кашляйте никогда. Кроме того, что вы от кашля избавитесь, еще и иммунной системе поможете своей. А может еще чего-нибудь. Потому что я думаю, там очень много полезного всего. Все, можно уже приправы засыпать. А потом рис. Какие приправы я кладу? Посмотрите. Чайная ложка с верхом куркумы. Чайная ложка с верхом перца нежгучего. Это паприка. И зира. Вот столько. Поехали. Так. И
барбарис. Я его помыла, от палочек почистила. Барбарис тоже сюда. Вот такой запах пошел приятный. Мясо использую любое. Вот какое есть, такое мне и будет вкусно. Я плов готовлю по-своему. Не так, как его в Узбекистане готовят. Хотя узбекский плов мне нравится очень. Я была в Самарканде. Ой, как нас там в ресторане вкусно кормили. Какой там вкусный был плов. Просто обалденный. Ой, как у меня красивенько тут все стало. Оранжевенько. Вот. Но я делаю по-своему, потому что я не такая, как все. У меня все по-своему. Так, рис сюда. Вот так я его высыпаю. И вот так я это все перемешиваю. Хочу вам сказать, я к сковороде даже не прикасаюсь. Смотрите, у меня в одной руке фотоаппарат, во второй руке у меня лопатка, которой я все помешиваю. А сковорода настолько тяжелая, что она просто как мертвая стоит. Как я ее люблю. Ой, маленечко сдвинулась. Вот. И надо все нам размешать, хорошенечко размешать. Ну, надо. Не нам, а мне надо. Вам-то, может, и не надо. Вы-то, может, по-своему готовить плохо. Я вот так готовлю. Видите, чтобы каждая рисинка у нас стала желтого цвета. Вот не белая вот такая, а желтая. Это значит, что уже он у нас не слипнется. Потому что она не только цветом стала желтая, но она еще обвалялась вся вот в этом жиру. И теперь рис не будет слипаться друг с другом. Зернышки не будут слипаться. Вот, видите как. Какой рассыпчатый плов. Ой, а как пахнет-то. Сейчас я это все еще посолю. Еще не солила. Соль покупаю такую, знаете, не крупную и не мелкую. Мелкую соль не беру никогда, потому что у нее есть какие-то разрыхлители, которые очень опасны для зрения, и не только для зрения. Вот такая у меня крупная соль, вот такая, обычная для засолки, для консервации всяких. Вот видите, она не мелкая, ну, которая спрессовывается, вот такую видите. И этой солью на свой вкус. Я солю немного, у меня все недосоленое. Я так привыкла, мне так нравится. Как красиво. Все. А теперь можно водичкой уже заливать. Потому что чайник у нас кипел уже. Вот так. Так смело заливаем. Все. Чтобы хорошенечко все скрыли. Пусть покипит минут 5, а потом ставите на медленный огонь, и все, и рис сам дойдет. Ну как красиво у нас будет. Цвет-то какой замечательный. Все, что дальше у меня будет, я вам покажу. Давно у меня не было никаких кулинарных влогов. Хотя, конечно, плов я показывала уже, как я готовлю. Ну, раз у меня сегодня плов и было желание включить фотоаппарат, значит, смотрим плов. Что я вам еще хотела сказать? Завтра я иду, наверное, завтра в парикмахерскую, если у мастера будет свободное место для меня. С утра прям позвоню. Надо было сегодня позвонить, но что-то я заленилась позвонить.
и привести себя в порядок, потому что уже все тает, текут ручьи, на дорогах лужи, скоро выйдут муравьи после зимней стужи. Пробирается медведь сквозь лесной валежник, стали птицы песни петь, и расцвел подснежник. В общем, скоро шапки снимать, и я без прически. Поэтому завтра, послезавтра, когда меня возьмет мастер, я сделаю себе прическу красивую, подстригусь, потому что я вообще лохматая, уже не укладывается волосы. Да, Владимир, я уже 3-й раз использую ваш шампунь. Шикарный шампунь, шикарная маска и шикарный бальзам. Волосы не магнитятся, растут как сумасшедшие. Вообще, и глаза голубеют. Что я могу сказать? Вот такой волшебный шампунь. Спасибо, Владимир. Я скоро буду высокая, длинноногая блондинка голубоглазая, потому что у меня волшебный шампунь Владимир подарил. Вот. И еще хотела вам что сказать. Я заказала себе путевочку. Куда вы думаете? И на какой месяц вы думаете? Не угадали. Я заказала путевочку в Турцию, но еще не рассчиталась. Мне надо срочно перевести деньги. Поэтому у меня просьба: все, кто мне должен, пожалуйста, киньте мне на карточку. Все, кто мне должен. Потому что мне нужно заплатить за путевку. Поедем мы с вами отдыхать в конце мая к Средиземному морю. Вот. Ну все. Все секреты вам рассказала свои. Потом покажу, какой у меня плов получится. Вот так я залила почки. Я, кстати, вот почки залила почки. Сосновые почки заливаю дважды, потому что, мне кажется, они и на второй раз такие смоленистые, ароматные. Кстати, когда заливаешь, водичка цвет практически не меняет. Слегка-слегка такая, чуть зеленоватая, но практически не меняет цвет. Они у меня там плавают, шевелятся. Танцуют почки. Девочки и мальчики тоже. Чтобы видео не было слишком коротким, вы меня очень часто спрашиваете, какие я витаминки пью. Я вот целый месяц пила антипаразитарку, поэтому витаминки не употребляла. И сейчас, 3 дня назад, я прямо активно взялась за витамины, потому что раз я заболела, значит, моя иммунная система уже все не выдерживает. Я вам сейчас покажу, что я пью. Это вообще не обязательно, что вам это надо. Вы меня просили, я вам показываю, что я пью. Все. И никакой рекламы я не делаю. И не спрашивайте, где я это, что беру. Вот единственное могу сказать, что гинго-билобу я купила во Вьетнаме. Я ее купила много. Золотую гинго-билобу я уже пропила. Золотая она называется, потому что у нее там высокое содержание гинго-билобы, процент высокий. Вот это вот брала для дочери, но она немножечко попила и что-то забросила. Поэтому сейчас я перешла на эту. В общем, вот так выглядят капсулы гинго-билобы. Пью одну утром, одну вечером. Вот так вот. Это улучшает работу головного мозга. Память восстанавливает и все. Поэтому у меня был перерыв целый месяц. Я не пила никакие ни витамины, ни минералы, ни ферменты, ни полиненасыщенные жирные кислоты. Ничего не употребляла. Поэтому сейчас я прямо активно начну этим заниматься, потому что мне скоро в поездку. Витамин С я тоже купила во Вьетнаме. Лорка меня и зовет во Вьетнам, чтобы там опять накупить витамин Е. Омега мы там купили. В общем, всего-всего. А это витамин Е. Это витамин репродуктивной системы, женский витамин. Не только там женские органы восстанавливает их работу, но он также очень хороший для кожи. Ну, в общем, хороший витаминчик. Прям замечательный. Он у меня уже кончился. Все. Так, что тут у меня еще?
Так, ну вот это у меня гинго билоба еще. Их было 2 упаковочки. Вот одна, и здесь точно такая же вторая. Я одну уже выпила, а здесь просто другие добавила витаминки. Так, рыбий жир тоже там купила. Рыбий жир. Омега-3. Это память, это ваши волосы, это ваши ногти, это ваша нервная система, это ваша иммунная система. Вообще омега это все. Папайя это фермент. Такие сладкие таблетки, мне даже, знаете, это на основе папаина. Папайя, фрукт. В нем очень много ферментов, в папайе. Допустим, если вы что-то поели и хотите, чтобы у вас быстро переварилось все, то папайя, можете живую папайю есть, фрукт, но раз у нас нет тут папайи, значит мы пьем ферменты. Это растительный фермент, он не отключает поджелудочную железу, как, например, фистал, крион, панкреатин, это ферменты животного происхождения. Поэтому растительные ферменты, они безопасны для нас, они просто помогают работе поджелудочной железы. Вот что я вам хочу сказать. Это я взяла в Индии, мне посоветовал доктор для чего? Ну, точно не для памяти. В общем, для ускорения метаболизма. Это у меня люцерна, витаминно-минеральный комплекс. Люцерна, она очень богата витаминами и минералами. Таблеточки растительные, вот такие они зелененькие. Ее можно вообще в любом количестве есть, хоть по 5 штук 3 раза в день. Но я употребляю 3 штуки, по 3 штуки 3 раза в день. Лецитин. Про лецитин даже говорить нечего. Лецитин это память. Лецитин, он препятствует камнеобразованию, поэтому у кого там камешки в почках или там, ну, где-то камни есть в почках, в желчном, то вам тюбажи нельзя делать, то есть чистить вам нельзя печень, но вам нужно пропить хотя бы 6 месяцев лецитин. Прям по 8 капсул в день выпиваете, и у вас никаких камушков не будет. Проверено на моей маме. Так, это кальций Magic. Это магний и кальций вместе. Это работа сердца, сердечной мышцы. Все на свете тут. Это детские вкусные жевательные витамины. Тут все. Вот они для детей, но я пью 2 утром, 2 вечером. Получается доза для взрослых. Очень они вкусные, мне нравятся, поэтому я их купила. Так, это у меня ассимилятор. Ассимилятор это тоже фермент растительный. Только он расщепляет белки, жиры и углеводы. А папайя расщепляет только белки. Поэтому это прямо широкого действия. Так, келп. Это у нас бурая водоросль. Ну, это для обогащения организма йодом. Вот, что я вам хочу сказать. У кого не хватает йода, тому келп. Кроме того, он согревает так немножечко. Если вы мерзнете зимой, то прям келп хорошо. И кроме того, еще это хороший сорбент. Вот. Столько много в нем полезностей. Фолиевая кислота, ну это тоже про это говорить не надо. Это фолиевая кислота вместе с витамином Е употребляется женщинами. Ну, чтобы молодыми быть всегда. Понимаете же меня? Это мегаацидофилус, это бактерии. Если вы, допустим, пропили курс антибиотиков или почистили организм, то мегаацидофилус, бактерии, полезные бактерии, нужно же обязательно подселить организм, заселить бактериями, чтобы все у вас работало как часы. Но вот у меня мегаацидофилус. Маленькие такие капсульки, мелкие. Вот. Что еще? Гидросел это смягчает воду и помогает усваивать все витамины. Ну, кроме того, мощный антиоксидант. Это совсем не значит, что я прям кинулась и все подряд сейчас стала пить. Нет, конечно.
Но к чему рука тянется, а я это все чувствую интуитивно, как, наверное, многие из вас. Вот хочется мне, например, кальций Мэджик. Я беру и пью, и сердце мне мое говорит спасибо. Хочется мне вот папайи. Я беру и хрумкаю. У меня, кстати, папайю очень любит кот. Прямо хрумкает, чавкает аж даже. Ну, фолиевая кислота, это прямо всем показано. Кстати, мужчины, а вам рекомендую цинк. Это ваше мужское здоровье. Хотите долго оставаться мужчиной? Цинк употребляйте. Всегда цинк, цинк, цинк. Почитайте про него. Хотите нравиться женщинам? Цинк. Хотите быть бодреньким, здоровеньким, с хорошим настроением? Цинк. Всегда цинк. Все рассказала. Пиксель теперь у меня закрыт. Вот так у меня стоит закрытая корзиночка от лишних глаз, чтобы никто лишних вопросов не задавал. Эту салфеточку сшила для меня Оля. Такая она солнечная, летняя, оздоравливающая. Под этой салфеточкой у меня витаминки для здоровья. Все. Гинго-билоба употребляю, поэтому скоро у меня будет такая память. Ага-га, все вам припомню. Все, плов уже сварился, можно сказать. Я сейчас чесночок вот сюда в серединочку ставлю. И он напарится, и все. Отдаст свой аромат, но плов не будет горьким. Не будет у него такого чесночного, неприятного привкуса. Но аромат будет. Все. Плов мой готов. Приятного аппетита всем. Я пока не голодная, поэтому есть не буду. Можно отключать. Вот такой у меня был домашний влог сегодня. А то все переделки да переделки. Не всем же они интересны. Поэтому, наверное, уже многие там меня ругают. Скажут, ну вообще вся уже уработалась. А на этом все. Еще раз вам янтарик покажу. Надеюсь, вам было интересно. А теперь пока-пока. До встречи в следующем видео.